Денис Велейчик, Петр Сергеевич. Реки слез и море крови пережить тебе пришлось. Ах ты, горькая ты доля, выпавшая на народ. Пусть живем мы, как умеем, все ругаем, всех броним. Может, это вместе с ленью, как войну мы победим. В тот жестокий 41-й провожала сына мать. Собрала, что есть, консервы, волю, чтоб не зарыдать. Только что окончил школу, молодой, совсем юнец. Вызван был он к военкому, прошлому всему конец. Вернись, сынок, тебя прошу, ведь без тебя не будет жизни. Я очень скоро напишу, не плачь, иду служить отчизне. 2 года он служил исправно, и вражья пуля не брала. Послали ночью на задание, и группа к сроку не пришла. Потом все стало достоверно. Погиб геройски, да, беда. Но не сломили его черти. Награда — орден навсегда. Не верила, ждала Сережу. Мать каждый месяц, день и час. Кровиночку забыть не может тот блеск родных сыновьих глаз. 15 лет, парад победы, к родным поехала в Москву. Салют в толпе, в раскатах света ее Сергей, она к нему. Вы ошибаетесь, я Петр. Сергеем был герой отец. Она достала сына фото, пришел сомнением конец. В объятиях держит она внука, один в один, не дать не взять. Счастливая пришла минута родное сердце отыскать. Похоже то на быль, на сказку, или добрая моя мечта. Война — насилие, ужасно. Победа — память навсегда.